активно поддерживаем спорт и футбол. И благодаря нашим возможностям мы можем все-таки решать еще такие вот какие-то общественные, социальные задачи. Наверное, ни для кого не секрет, что футбол – это самая популярная игра и в России, и в мире. Воспитывает не только командный дух, да, там физически развивает детей, но и все-таки помогает поверить в мечту